Подходим теперь к тому, что такое консолидированный бюджет и что проще мне решать там или поделить, или объяснить. Вот к этому сейчас я подойду. Вот сегодня в парламенте задают вопрос: зачем вы, говорит, нам всем голову морочить со своим консолидированным бюджетом? Мгм. Мы говорим, что в этом году 400 миллиардов, не менее, в следующем году 500 миллиардов. Откуда вы берете такие цифры? И там наши парламентарии даже укоряют в том, что вы нас обманываете. М. Я уже сказал, знаете, парламент это не то место, и у меня не две головы, чтобы туда ходить, врать и что-то такое говорить. И нет, Нулями жонглировать. да. Они говорят, вот вы берете то, что расходуемая у республиканского бюджета на трансфер социальному фонду, ему даете, и тут же в доходах соцфонда показываете, и у вас, естественно, все это увеличивается. Я говорю, ну зачем это? Не Мгм. так. Что такое консолидированный бюджет? Консолидированный бюджет– это не сегодня и не вчера. Это было придумано и показано. Это еще с 2012 года, 2012 года. Тогда был другой закон, регулирующий бюджетный процесс, закон об основном принципе бюджетного права. Мгм. Там в статье, там, 3, насколько я помню, там как раз таки и расписано, что такое консолидированный бюджет. И мы с 2012 года ежегодно в республиканском бюджете с приложением показывали консолидированный бюджет. В 2017 году вступил в силу бюджетный кодекс. Слово консолидирован было убрано с бюджетного кодекса, просто назвали бюджет сектора госуправления. Мгм. Еще более усложнили, да, вот сектор госуправления. А вообще несведущий никогда и не поймет. Но в законе о республиканском бюджете по старинке мы говорим консолидированный бюджет, приложение показываем. Что такое консолидированный бюджет? Когда эксперт, который хоть что-то понимает, да, если не эксперт, хочет узнать о стране в целом, он смотрит его возможности, его ресурсные возможности, что из себя представляет Кыргызстан, допустим. Мгм. Там как раз-таки и говорится о том, что консолидированный бюджет, он состоит из государственного бюджета, а в государственный бюджет входит это республиканский бюджет, который мы ежегодно утверждаем, и местные бюджеты, это города Бишкек, города Ош, даже Айлюкмёту, вот это все эти местные бюджеты. Вот этот свод с республиканским, это государственный бюджет. Он состоит из налоговых поступлений и неналоговых поступлений. Министерство финансов на своем уровне еще и заимствует. Это наши привлеченные финансовые ресурсы. Есть, как я сказал, остатки прошлых лет, которые переходят на следующий год. Чё-то сэкономили где-то. Да, где сэкономили, где-то не освоили. И бюджет отдельного социального фонда и ФОМСа. Вот весь наш ресурс. И вот это называется консолидированный бюджет. И все эти ресурсы собирают госорганы. То есть со своими управленческими структурами собирает их. И вот это все компонуется, и вот становится консолидированным бюджетом. Говорить об только республиканском бюджете– это просто вырезать определенный сегмент, а всю картину вы не увидите. То Мгм. есть для экспертов там, международного уровня или для наших же экспертов именно важно же увидеть цельную картину, а не какую-то фрагментарную его часть. И на этой фрагментарной части сделать какие-то выводы очень сложно, и она будет неправильна. Мгм. Поэтому нужна цельная картина, которая называется консолидация, консолидированный бюджет. Всё до кучи показать, Да. где что есть.